Всем салам, пацаны. Короче, первый раз в жизни купил себе Subaru. Ну, попробовать, что за машина. И столкнулся со стуком 4-го цилиндра. Короче, я вам расскажу. Снял мотор. Разобрал, короче, у меня застучал 4-й цилиндр. Разобрал мотор. В итоге коленвалу жопа, шатунам жопа. Это металлолом. Был на запчасти, с него достал я коленвал. Ну, хороший коленвал, шатуны хорошие, буду ставить себе. Итог. Четвертый цилиндр. В итоге первый цилиндр. Вкладыш провернула. Жопа, короче, коленвалу. Шатунам жопа потянула. То, что вам, пацаны, говорят там в эконом-режиме, поддон, снять 3 шатунных вкладыша поменять. Поверьте, даже 3 шатунных вкладыша поменять будет не так просто. Я весь YouTube перелистал, все перерыл, и ничего у меня не получилось. Это я не знаю, какими тонкими пальцами и мини-ключами надо. Вот это все предстоит вам разобрать, чтобы нормально по-человечески добраться до первого шатуна. Так что выбор за вами. А так, Subaru, в принципе, интересный аппарат, но в плане ремонта вас ожидает только вот это. Вот это все вас ожидает разобрать, а потом собрать. Выбор за вами всегда остается.